ассаляму алейкум добрый вечер дорогие друзья вы на канале вкусная еда с хадиджей я знаю что много хозяюшек ищут хороший проверенный рецепт приготовления очень вкусной хрустящей и сочной самсы узбекской и сегодня я с вами хочу угу. поделиться очень хорошим рецептом всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту уж очень они аппетитные и вкусные Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. Я подготовила воду комнатной температуры. 400 мл, может быть прохладная вода. Разница нет. Сюда же добавляю одно яйцо и желток и белок вместе. Сюда же добавляю одну чайную ложку 9% уксуса. Одну чайную ложку с горкой соли. У меня морская. И все смешиваем. Готово. Просеиваем муку, у меня здесь 800 грамм. Белая мука пшеничная высшего сорта. Обязательно просеиваю, насыщаю кислорода. Мука может отличаться, поэтому добавляем муку деликатно. Я всю муку сразу добавляю, потому что я уже свою муку знаю. Делаем углубление и сюда же отправляем подготовленную жидкость. Замешиваем тесто где-то минутки 3-4. такое тесто у нас получилось мы еще его будем сейчас 3-4 минуты вымешивать оно не должно быть сильно крутым но не должно быть слишком мягким отличное тесто выкладываем на рабочую поверхность немного растительного масла у меня оливковое и сейчас минутки 3-4 вымешиваем тесто Вот такое тесто у нас получилось, посмотрите. Прекрасное. Дадим ему минут 20 отдохнуть. 20-30 можно. Тесто великолепно отдохнуло. И сейчас делим тесто на 6 частей. У меня получилось 6 кусочков теста по 210 грамм. И каждый кусочек мы сейчас скатываем в шар. Все 6 шариков готовы, перекладываем их на тарелку. Выкладываем на тарелку. Тесто наше. Закрываем пленочкой. Готовить будем сейчас сразу, просто чтобы тесто не заветривалось. По одному шарику берем и раскатываем в очень тонкий пласт. Растопило сливочное масло, здесь 200 грамм, будем смазывать слои. Откладываем в сторону и начинаем раскатывать. Тесто очень мягкое, поэтому муки нужно побольше. Подпыляем на рабочую поверхность мукой и начинаем раскатывать как можно тоньше. Такое тесто великолепно катается, очень легко и просто. Вот там, где немного прилипает, немножко подсыпаем мукой. Так, чтобы тесто раскатывать, конечно, здесь нужно пространство. Тесто раскатали очень тонко. Вот посмотрите. Посмотрите, какое тоненькое тесто. Все готово. И сейчас перекладываем. Там, где мы будем собирать каждый слой. Смазываю доску немного маслом. Пласт зафиксировался и можно было смазывать. Если не смажете, то... У вас глаз будет гулять и очень сложно будет его смазывать. Вот так. Немножко растягиваем. Масло растоплено вот с таким молочком, как суспензия беленькая. Смешиваем. И сейчас вот так все поливаем. Слишком много масла не нужно. Распределяем тонким слоем. Когда масла много, слои между собой слипаются и получается не очень хорошо. Когда масла мало, то получается суховатая самса. Поэтому вот так достаточно. Все везде промасливаем до конца. Сейчас катаем следующий пласт. Щедро подсыпаем мукой. В противном случае будет прилипать. Тем более катать нам тонко. Кстати, вы напишите, пожалуйста, мне в комментариях, любите ли вы хрустящую выпечку. У меня очень много хороших рецептов. Я с удовольствием вам покажу. Очень удобно катать именно вот такой скалкой. Такая скалка продается на Кавказе повсеместно практически. Вот если вы бываете в гостях, в Дагестане в частности, в любой республике Кавказа, за Кавказе есть такие скалки. Очень удобно катать именно тонкое тесто на пельмени, на химкал. Там, где немного прилипает, обязательно нужно подсыпать немного муки. Так, все готово. И переносим. И выкладываем поверх пласта. И растягиваем по размеру. И сверху маслом. Итак, сейчас раскатываем каждый пласт и собираем на доске. готово если вдруг у вас получилось так что вот кусочек больше чем остальные слои мы сейчас тоже его промаслим и свернем сюда Последний пласт готов. И теперь сворачиваем в рулет. Теперь вот так прижимаем и немножко вытягиваем в длину вытягиваем в длину у нас получилась вот такая большая длинная колбаска видите рулетик. и сейчас мы перекручиваем вот так сворачиваем вот так вот в улитку и укладываем на тарелку выкладываем тесто на тарелку прижимаем. И на 2 часа в холодильник. Тем временем, пока тесто у нас в холодильнике, приготовим начинку. У меня 300 грамм мяса говядина, 100 грамм жира говяжьего, картофеля 500 грамм. Иногда я беру с картофелем, иногда с тыквой. И одна большая головка лука, она тоже 480 грамм. Считайте 500 грамм. Сейчас все нарезаем кубиками. такие нежные кубики должны быть мяса. Небольшие. Мясо готово. Сюда же жир, картошка. Все кубиками. И сюда же лук. Лучок немножко в сторону. Мы сейчас его слегка пожимкаем. Добавляем одну чайную ложку красного молотого перца. Одну столовую ложку без верха черного молотого перца, одну чайную ложку молотый кориандр и одну ложку зиры. Вот так ее перетираем, чтобы было больше аромата. Сюда же немножко добавляем растительного масла. У меня авокадо. Где-то грамм 30, 30 миллилитров. Все это пожимкаем слегка. Сюда же добавляем одну столовую ложку без соли. Соль добавляем по вкусу и все смешиваем. Начинка готова и тесто наше тоже готово. Начинаем формировать самсу. Достала тесто из холодильника. Подпыляем поверхность мукой. Выкладываем тесто и сейчас будем делить на кусочки. нарезаем на кусочки я люблю самсушки большие вы смотрите какие вам нравятся вот чтобы видели в разрезе видите сколько слоев подпыляем все мукой и сейчас не нарушая слои вот так скатываем немножечко округляем и прижимаем и сейчас обваливаем в муке, сильно тонко не раскатываем. Края у нас должны быть тоньше, чем серединка. Вот обратите внимание, даже рисунок видно. Посмотрите, какая красота. Переворачиваем и следующий. Видите, вот этот узор мы его не смещаем, чтобы он был посередине. Теперь края. И немножко сейчас пройдемся серединке вот так вот такая красота выкладываем хорошую столовую ложку начинки И вот так сначала один край. Хорошенечко все залепляем. Вот так приминаем, чтобы оно не вытекало. И вот такая красота у нас получается. Вот. Мы воду в начинку не добавляли. Очень много сока. Поэтому обязательно нужно укрутить. Перед тем, как вы выкладываете начинку, залеплять нужно хорошо. Готово. Серединку и идем к краям. Не обязательно здесь крутить вам косичку, что-то, потому что много теста на слоении будет не то. Вот так достаточно вполне. Вот так прижимаем слегка и готово. У нас первая партия готова. Сейчас выкладываем все на противень. Подготавливаем яйцо. Либо можете добавить воды немного, либо молока. Я добавляю немного растительного масла. выкладываем самсушки швом вниз. На один противень у меня помещается 9 штук. Смазываем желтком. Духовка у нас уже очень горячая. Желтком смазываем, чтобы они были глянцевые, красивые, золотистые. Пока будет выпекаться одна партия, мы будем уже готовить вторую партию. Все готовится легко и просто. И сейчас кунжутом вот так смачиваем палец и красивый рисунок. У меня кунжут смешанный, слегка подсоленный, очень вкусный. Выпекать будем при 200 градусах в хорошо разогретой духовке минут 35-40. Смотрите по особенностям вашей духовки. Включаем вверх-вниз. Отправляем в духовку. Если тесто остается, я вот так в пакетик заготовочки и в морозильную камеру. Могу хранить их в морозильной камере месяц. Гости на пороге за два часа достала, сформировала самсушки. Вот так и готово. У нас получилось 25 самсушек. Я думаю, слова тут излишние самса получилась очень рассыпчатая, хрустящая, вкусная и сочная внутри. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Итак, друзья, если вам понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна, что бы вы хотели со мной еще приготовить. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до свидания, до новых встреч, дорогие друзья, на канале Вкусная еда сходить. Пока-пока.